конечно. Но в мою молодость время было. Ну не, я имею в виду вот сейчас мощнецкая какая-то. Ты, Вот а что ты сказал? В твою молодость земляне должны были быть. Ну, потому что у меня тоже, в твою молодость, моя молодость была, у меня тоже были звери. Я что думаю? И земляне. Я что думаю? Мы же можем благополучно из этой новости сформулировать, в общем, тему часа. Прямо Да сейчас легко. ее заявить. Давай. Потому что Петя я люблю, Влад тоже, Ира к нам тоже присоединится. Конечно. И тема часа звучит так. Какую отечественную песню нужно исполнять обязательно? Снимок сделаем. Например, «Жуки батареи». И мы сейчас это продемонстрируем. Холодный ветер с дождем усилился стократно, и все говорит